только началась. Это коробка. Ну, да. Еще Так. одна коробка. Походу тут что-то есть, вы прикиньте. Давай чуть поменьше иронии. Так, ладно, чуть поменьше иронии принято. Как в театралке. Там говорят меньше иронии, больше иронии. Да, вроде нет. Нет? Так, тут, короче, несколько опытов прикинула. Будем делать не по порядку. Да? Сначала третий, потом первый, потом второй. Ну, нет. Нет? Сначала первый. А что сначала первый? А я не хочу сначала А первый. помнишь детали с первого опыта, потом пригождались в втором, когда это с Так во Сахаром было? втором еще раз соберем. Слушай. Что мы? Ну, ты уже начал. Тут даже есть шарик. Так. И батарейки. Все под контролем? Все у меня под контролем, вернее. И это утверждение, не вопрос. Да-да, все у меня под контролем. Да любой опыт. Я выполню на расчет. Так. Это мы сделали. Теперь у нас есть какая-то фигня. Вот эта вот фигня, судя по всему, мы должны установить ее вот сюда. Когда у нас как-то вниз. Вот так. Посмотри, ну, кажется, я тут что-то не дожал до конца. А ну, вот, сам понял. Так. Там еще теперь будет сюда. Вот. Только провода. Как думаешь, их распутывать или не распутывать? Пока нормально. Я согласен с тобой. Ну, нормально это только по... Что-то с ними не так. Все. Ни с чем. Ладно. Почти дожал. Ничего не мешает. Главное, чтобы везде попадало. А то просто будешь давить. Так вот, там диода что ли? Это называется мелкомоторик. Ну, А попробуй хорошо мотать. Я попробую хорошо. Ну, ты постарайся. Мне нравится Почти попал, смотри. Походу мы будем делать аэротрубу для шариков. Смотри, у тебя мотор не попадал. Ну, ты разверни его так, чтобы он в дырку пролазил. Все нормально, смотри. У меня так и было. Вообще-то... Ну, ты сначала разверни его, потом дави сверху. Он должен закрепиться. Так в том-то... Оно мне сейчас никак не зависит от него, понимаешь? Ну, а потом в конце она тебя в него упиралась. Вот, и когда в него упрешься, тогда его разверни.
Ты смотри, О, вот. получилось. У меня просто не проходило. Можешь ближе здесь сделать, чтобы видео было по центральному, вот не здесь, в этом месте. Я тебе говорю, мы будем делать аэротрубу для шариков. Ну, очень похоже. Ну, я просто сделала несколько логических ходов и понял то, что так оно и будет. Но, я так понимаю, провода расплетать не надо. Ну, косичку не надо. Они так лучше вместе держатся. Про марсиан, да, сынок? Здесь очень интересный шаг, вставьте батарейки. Мгм. Один из моих любимых шагов. Я люблю ставить Так, батарейки. постой. Ты, по-моему, уже промахнулся. С первым. Не промахнулся, подумай. Ну, да. А как это достать? Поддеть ногтем. Ну, как это делается? Найти какую-нибудь, я не знаю, линейку. Попробуй. Ну, ты это не сможешь использовать? Так, у нас были